Что такое? Храпишь сильно, Да спать не что ты, даешь. дорогая, как я могу? Потише, потише. Невозможно выспаться, если рядом постоянно раздается храп. Этот жуткий звук раздражает, вызывает мигрень, хроническую депрессию, приводит к скандалам и разрушает семьи. Избавиться от ночного кошмара поможет браслет антихрап. Эффективное и безопасное устройство, похожее на наручные часы. Это настоящее спасение для тех, кто страдает неприятным недугом и мучает близких. Каждый третий человек на планете храпит во сне. Ни пол, ни возраст не имеют значения. В основном храп появляется, когда человек спит на спине. Именно во время сна на спине возникает самый громкий и звучный храп. Храп возникает из-за провисания стенок мягкого неба. При вдохе оно начинает соприкасаться с основанием языка, создавая этот неприятный звуковой феномен. Как правило, причиной храпа служат курение, избыточный вес и злоупотребление алкоголем. А вот такой богатырский храп – это уже симптом тяжелого заболевания. Чтобы перестать храпеть, порой достаточно просто поменять позу сна, повернувшись на бок. Остается догадаться, как это можно сделать до того, пока храпун разбудит всех в доме. Удобный, простой в использовании прибор улавливает звуки храпа благодаря миниатюрному микрофону и высокочастотный электрический импульс. Такое мягкое воздействие во сне не разбудит человека, но заставит поменять положение и, соответственно, перестать храпеть. Нанесите небольшое количество геля на запястье в ту область, где ваша кожа будет соприкасаться с электродами прибора. Этот специальный гель вы получите в комплекте. Прибор крепится на руке, аналогично наручным часам. Эластичный ремень на липучке позволяет отрегулировать прибор под любую полноту запястья. Принцип работы прибора основан на электрических импульсах. Встроенный в корпус аппарата микрофон, улавливая звуки храпа, посылает с помощью двух электродов электроимпульсы, которые стимулируют нервные окончания на руке человека и непроизвольно заставляют его перевернуться. В течение 2 недель ежедневного использования прибора громкость и частота храпа значительно уменьшается. Вы получите эффективное устройство, помогающее избавиться от храпа. Он гораздо эффективнее и безопаснее, чем лекарство или операция. Теперь ваш сон будет спокойным и крепким, а отдых родных полноценным.